Всем привет! Вы на канале Алинчик Смешной Апельсинчик. Это я. Сейчас я нахожу в лесах. Вы, наверное, слышите песню, это наша машина играет. Са, скажи привет всем. Это мой друг Сава. Са. Что тебе надо? Ну скажи. Сава, ну скажи. Смотрите, какая чужая машина белая. Запацать можно. Смотрите, какие укачи. Кстати, Сава, давай помочим ноге. Ребята, мы сейчас будем спускаться вниз, помочим ножки вон туда куда-то. Но мы не будем купаться. Потому нельзя показывать видео, вот когда ты еще и без купальника. Так что нельзя показывать. Так что мы покажем просто, как мочим ножки с обувью. Да, Сава? Кого? Ну я, наверное, с обувью точно. Ладно, я тоже без обуви. Ребята, мы пришли. Я вот видел твои видео на ютубе и теперь снимаюсь в одном. Да, кстати, Сава смотрел мой канал. Ой, я, ребята, Обязательный канал, где я на школе снимаюсь. Ой-ё. О, кстати, смотри. Смотри, закрылась. Ага. Ой-ё. Алина, выключи фронтальную. М? Выключи фронтальную камеру. Зачем? Выключи фронтальную камеру. Я покажу у нас. Ребята, я поставила видео на паузу. Но я хотела вам показать яму. Вам не видно, она видно. У нас такая неглубокая ямка. Ямка-памка. Ой. Смотри, как глубоко, блин. О, ребята, хотите посмотреть? Вон там Сава в углу. Он маленький стал. Угадайте, ребята. И напишите. Ребята, напишите в комментах и угадайте. Вау. Ребята, напишите в комментах, угадайте, в какой он класс переведен и сколько ему лет. Ну, я переведена в 3 класс уже. Мне 9, а угадайте ему сколько? Это, кстати, мой лучший друг. Мы почти с ним как сродный брат и сестра. Да? А намочил волосы? Я намочила. Да нафига. Ребята, вот здесь хвостик маленький намочил. Так ржачно. Hello, Рабари, с вами Барри. Слышь, муха дулацкая. О, блин, ты что не упал? А, я в твою яму чуть не провалил. Где она? Ребята, ржачина. Я самый чуть не провалил. Закопай яму. Тихо, камеру не намочи. Я на планшете, правда, снимаю. Скажи привет все-таки. Hello, Рабари, с вами Барри. Его не Барри зовут, его Сава зовут, ребята. Это моего брата канал Барри. Опа-на. Как его зовут? Глеб. Ребята, подписывайтесь на канал его брата. Глеб. Не Глеб, а как канал еще раз называется? Вы Барри. Не, Барри. Сава, а смотри, у тебя какая яма вот здесь. А раскопай ее еще. Ой-ой, ребята, что творится? Сава, покажи. Помог. Это здесь камера. Ребята! Он сумасшедший. Сама сумасшедшая. Ребятки, кстати, на мой канал скоро выйдет клип. Поняли? Кто понял, напишите в комментах и поставьте лайк. Не подписывайтесь на мой канал,
Оленчик, смешной апельсинчик. Всем пока-пока!